Доброе утро, можно сказать, друзья. Время где-то 3:40. Сейчас вылез из палатки. Вообще прям в термо. Немножко спину, конечно, чуть-чуть морозит, но в принципе нормально. В целом ночь. Уже птицы опять вовсю щебечут. Я сейчас еще раз лягу спать. Встал, потому что костер подпотух, но в принципе он вообще долго держался. Даже здесь еще местами чуть-чуть периодически то горело, то тухло. Сейчас я по всей длине подложил вот буквально березовую вот эту бодлибу, пододвинул, на прогорела. И здесь еще накидал. Сейчас она вот пополам, если сгорит, здесь сегодня я вот так вот их две вот эти уже большие пододвину. В общем, сейчас вот согреваюсь около костра, вообще здорово. Сейчас тут так озаряло реку, как зеркало прямо оно было. В общем, птицы всю ночь вообще не умолкая. Одни, видимо, засыпают, потом другие начинают петь и так далее. У меня такое ощущение, что они вообще ни на час даже не замолкали. Лежа покачиваюсь в гамаке. Светает прямо на глазах. В общем, ладно, попробую полежать, покимарить. Блин, люблю, когда гамак раскачивается неспешно. Сейчас с утреца свежо. Но в целом спальника и моей подкладки, одеяла в гамаке легкого, тоненького вообще вполне хватило, как подстилки и вместо коврика, и вместо андерквилда, как это называется, чтобы не поддувало. Очередное включение. В общем, время 8:30. Планировал я до 6, до 7 пролежать. Да, в итоге поспал подольше. Хмурится, погода, да, в принципе, обещали, что возможно. Так вот выглядит мой лагерь. На рассвете дня буквально только включил камеру и солнце выглянуло. Хотел вам показать, какая пасмурная погода. Лодочка на месте, все. Кстати, она ничего не сдулась, а даже наоборот, видите, как температура влияет. Солнышко выглянуло, буквально зеленый цвет вообще быстро нагревается, и, видимо, уже тепло стало. Что правильно, время ровно 9 часов, и баллоны снова поднадулись. Солнышко. С утра, как я сказал уже ранее, немножечко моросило. Вот. Я уже сходил, умылся, зубы почистил. Решил сегодня поваляться, выспаться. Тем более перед отъездом первой ночи у меня там была не совсем не такая продолжительная. Часов 4 спал, наверное, где-то суммарно. В общем, выспался. Кашу готовлю. Подбросил сюда еще одну боделину. Такую маленькую, бирюзовую. И оно снова горело. И уже, ветер. Сами можете видеть. Солнце за тучки заглянуло, ветер поднялся. Вот этот клапан начал сдувать. А так он всю ночь лежал просто. Даже ничем его не придавливал. Безветренно было. Дров еще дофига. Вот здесь. Это еще я не разрубил, не распилил. Здесь вот таких вот палочек сейчас подложил, горит. Это я растапливал хворостом. Но пополам она еще перегорит, ее сдвинуть, и еще на ночь, в принципе, хватит. Причем я сжечь начал вообще с вечера. У меня оно горело. Вот. Закипает чай. Сходил на реку, помыл посуду, воды набрал уже новую партию. И вот идет процесс сборки.
Откинул тент на другую сторону. Сейчас буду спальник сворачивать, одеяло, потом гамак и в последнюю очередь тент. Все, сейчас заварю и продолжу процесс сборки. Собрал я тент, гамак свой, все вещи, которые лежали под ним. Осталась только вот такая вот натяжка в виде палки. Бересту вот между деревьев сюда остатки, кому-то может пригодиться. И вот мой основной скарб. То есть удочку собрал, сапоги, лодку. Лодку осталось немножко подкачать. Рюкзак полностью укомплектован. И я допиваю чаек с сухариками. Остатки костра ночного, утреннего. Этот паук никак не хочет со мной расставаться. Несколько раз с рюкзака его скидывал. Как он тут оказался, ума не приложу. Ладно, иди, дружок. Все, надеюсь, ты ко мне больше на борт не причалишь. Сзади тучка мощная. Да, нездоровая. Так, спереди еще более-менее. Ладно, будем поторапливаться. Ну что, прощай, еще раз стояночка. Сделал небольшой крюк от того места, где я остановился. И вот отсюда виднеется хребет, который я, получается, вчера проплывал. А здесь вот ровная такая площадочка. Сейчас посмотрим. И здесь наверняка тоже можно застановаться. И, возможно, здесь останавливаются. Видите, какая ровная площадочка. По крайней мере, вот здесь вот спуск с берегу очень ровный. И дальше, в принципе, я вижу такие аллейки есть. Да, здесь не здорово подмыло берега. Возможно, тут у птиц гнездовье где-то. Что-то они... Да, смотрите. У них где-то здесь гнездо. Да, льдом тут, конечно, здорово, прям корневую систему. Когда-то до их подмоет, такие могучие деревья стоят вообще. Колоссально. Вот, например, как вот это все-таки вырвало с корнями и уже и обтесало. Как всегда по берегам уточки. Только что спугнуло, вот здесь вот около островка сидели. Долина равнин и дальше долина гор. Легкий ветерок. В общем, как вы видите, сзади меня какая-то тучка нагоняет, только уже получается справа по ходу движения. Эта река потом еще будет сейчас делать повороты. Она очень сильно петляет. И по большому счету Сылва, правда далеко, вот где-то вот слева по левую руку, она вначале делает петлю огромную, вот так вот течет, делает петлю и потом вот переходит в тот участок, где вот мы сейчас плывем, то есть ровно на 180 градусов. Условно говоря, мы развернулись. Но это, конечно, не 1, не 2, не 10 километров. Там нужно по карте смотреть. Ну, я и не думаю, что где-то километров 20, наверное, навряд ли. Хотя не больше 30-ки точно между ними. А то, может, и меньше по прямой-то. Что удивительно, сейчас гребу и нету ветра пока. А так всю дорогу ветер был.
А вот и они, ласточки. Обратите внимание, когда делаю грибок, нос у меня абсолютно разгружен, меня мотыляет. Особенно когда ветер. Если загрузить, то такого будет, так скажем, поменьше. Но все равно эффект мотыляния он немножечко останется. Вот здесь уже больше ласточек. Прям у них тут гнезда, видимо, здесь и есть. Да, вот они. Гнезда. Да, много. Они семьями, видимо, кучкуются. Прям штук 20 минимум там. Посмотрите, здесь какие луга. Зеленый цвет уже. И такой сочный вперемешку с желтым. Вот здесь пляжик такой. Отличный. Каменистый. Летом можно тут отдыхать, когда жара. Да, такая коса песчаная, точнее каменистая. И здесь вот берега-то как песок, песчаные похоже. Еще одна ласточка, по-моему, вон там. Или кто это? Да, какая-то птичка. Ага. Вон зашла к себе в домик. Зашла в домик. Длинные лапы. Похож на журавля. Полетел. На воде рябь, а значит мы выходим на ветреную сторону. Надо будет грести. Спереди меня ждет мощный перекат. Нацепил на поплавок мушку. Пытаюсь сейчас ловить, не знаю, получится или нет. Пришвартовал свою лодочку. И вот справа, видите, очень огромная туча проносится с очень большой скоростью. И там дождь идет. Если сейчас ливанет, в срочном порядке буду собираться. Не знаю, слышно меня или нет. В общем, да, здесь мощное очень течение. Капитальное. Дождик пошел. В срочном порядке вынужден был я собраться. Вот. Конечно, стороной вот справа обошла туча очень огромная. Там, наверное, и ливень, и молния, возможно, была. Видно было. И меня потом захлестнуло вот этими мрачными тучами. Вынужден был я в спешном порядке собраться. Сейчас морось идет. Буквально минуты 2 назад поливало неплохо так. Быстро я одел вот такой вот брызгозащитный фартук, удочку собрал, вот, как мог уже, торопился, значит, брызгозащитный фартук закрепил только на основные точки крепления, здесь вот по идее шнурок еще продергивается, но мне его снимать не вариант, то есть это надо было заранее шнуровать, в принципе, вроде как спасает кто-то. И самое главное, чтобы у меня там рюкзак не намок. И сам я окончательно не промок. Блин, да, зарядил дождь. Вот она, мощная скала, долина гор начинается. Дождливую погоду.
Дождик разошелся не на шутку, барабанит по моему тенту. Уже вон сколько воды здесь собралось. Что такое ощущение, что меня немножко там подтапливает. Какие ответственные скалы здесь. Просто красота. Целая стена. Ну что ж, будем грести потихонечку. Делать нечего, мне все равно нужно плыть. Посмотрим, как буду я тут промокать или нет. Пока более-менее. Выключаю камеру, то промокну. Проплыл я отвесные скалы. Где-то они вот здесь вот справа заканчиваются. Встретил двух рыбаков. Ну, там с того берега кричать уже не стал. Рыбачат. И выплыл я из той сумеречной зоны, вот можете видеть. Даже местами солнышко тут уже проглядывает. Фух. Не знаю, пока такая морось. О, класс, и опять солнышко. Ну, здорово, здорово. И дождь, и ветер, и солнце. Отлично. Спереди, по-моему, перекатик, я слышу. На том берегу норы видно. Вот, видите, две. Вот там вот одна нора, здесь вторая. Ручеек, родничок. Да, и спереди, конечно, фронт надвигается. Не радует меня. Эх. Хотел уже было я тут расчехляться, но рано, еще рано. Поднимается ветер, лодку разворачивает. Спереди бушует там, конечно. Дождь идет и ветер. Стихия. Лесом кружит какая-то птичка хищная. Хищная птица. Ой, уже две птицы. Смотрите. Преодолел еще один фронт дождевой. Снесло его вот туда вот вправо. Мы сейчас в то направление смотрим, откуда я плыву. Немножко меня развернуло. Дождичек немножечко идет, но в целом здесь просветлело, даже вот солнце намечается. И спереди такая также отвесная стена. Плыву до впадения реки Курыль. Также где-то здесь, за поворотом, где-то, я полагаю, недалеко, должна быть река Городище. Сейчас то время, когда трава тут еще невысокая. Летом, конечно, она тут с человеческий рост.